So hard, don't nobody know my trouble with God. Don't nobody know my trouble with God. Ooh, Lord, my trouble so hard. So how don't nobody know? trouble so hard oh lord my trouble so hard don't nobody know my trouble with God don't nobody know my trouble with God oh my trouble so hard oh lord my trouble so hard Вас поздравить, к сожалению, не с чем. Интересно узнать ваше мнение. Вы всегда играете это было, вы всегда даете и этим заведомо противника? Либо же это так сложилось в этой игре. Дело в том, что нам попался серьезный соперник, и нам ну, нужно было понять, какая будет его тактика, стратегия. Поэтому мы начали именно специально с обороны, чтобы понять, как нам действовать дальше. Во всей игре было заметно, что они ну, действительно контролировали игру. Они комбинировали атаки слева-справа, у вас же слабо это получалось. Как вы думаете, с чем это связано? Ну, в первую очередь, в принципе, с техникой, слабый контроль мяча, над чем мы сейчас, собственно, и работаем. Ну а у соперника это хорошо получалось, если они смотрелись в этом плане в очень организованно. То есть они... Нам ну, тяжело было отбороть все-таки мяч. Старались, пытались. Получилось то, что получилось. Может выделите кого-то с э, команды противника? Отметите игроков, каких-то по номерам? По номерам я не помню, но я запомнил, у них на фланге бегал у них это получается, я так понял, слева. Но у них фланги на самом деле очень сильные. То есть молодцы ребята, там хороший техничный центр, хорошо держали, контроль мяча. Ну, то есть в основном фланги прорывались, молодцы. Да. Быстрые ребята. Тяжело было. Судейство, как вы оцените? Ну, если честно, то так, три с плюсом. Потому что как и с нашей стороны были там, так и с их стороны, в принципе. Ну, судья, в принципе, действовал на свое усмотрение Но все равно хорошо отметите кого-то из своей команды или наоборот вся делали? команда вся команда хорошо держалась то что было запланировано все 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 здесь сделали то есть ну, все ребята молодцы то есть все держались все ну, все молодцы не могу конкретно кого-то выделили вся команда была на высшем уровне то есть старались изо всех сил Играть хорошо. Спасибо вам большое. Желаем дальнейшего дальнейшем выдерживать победы. Спасибо. И удачи. Приветствуем вас, Александр. Поздравляем с очередной победой. Скажите, как вы собирались на игру? Ваши ожидания от игры? Ну, сегодня мы собирались получше на игру, чем в прошлый раз. И была возможность у нас варьировать составом, кого-то оставить в запасе усиливать игру. И в этом плане у нас все было благополучно. Что касается соперника, мы знали, что у нас ждет очень сложная игра. Я смотрел предыдущий матч их э, в полном объеме и видно, что команда достаточно грамотная и может быть там где-то чего-то им не хватает в индивидуальном мастерстве, но очень организованной поставленной игрой, мы ожидали, что будет тяжело, в принципе, так и вышло. Очень сложно было играть против команды, которая ну, практически вся обороняется. Да, они там грамотно выходят, но больше времени они проводят у себя возле своей штрафной площадки. Я говорю, это тяжело. Тяжело взламывать такую оборону, тяжело с такими командами играть. Они очень дисциплинированные, по-своему заряженные на борьбу по спортивному злы, ну говорю, что не просто, не просто я считаю, что эта команда еще принесет достаточно много сюрпризов в этом чемпионате своим соперникам, потому что ну меня говорю оставляет глубокий такой след это организованная игра, Но, тем не менее мы рассчитывали выигрывать, и мы рады. Да, игра получилась непростой, мы выиграли, довольны, это самое главное. Смотря игру, было видно, что вы тотально контролировали ее, и вас, можно сказать, вам не везло с реализацией, точнее. У вас были во много моментов, вы их не реализовывали. В чем, думаете, секрет противника? Ну, противник так играет. Он играл с в первом туре обыграв чемпиона этой лиги, он уже отдал инициативу, отыграл весь матч строго в обороне. Три раза выбежал в атаку, два гола и пенальти. Потом они бегали на последних минутах еще несколько раз в атаку. Ну, там уже, когда Редмонд пошел всей командой спасать игру, хотя бы хотя бы ничью. У них появились зоны. А так. Это их рисунок, команда играет, ничего тут удивительного, то что мы много Мы знали, что они отдадут нам инициативу и будут играть, и то что вторым номером они готовы были третьим номером сыграть, ну, поэтому нет никакого секрета тут удивляться нечему, я думаю, что большинство команд, которые имеют хороших исполнителей, хороших игроков, будут Играть против команды «Респект», ну, контролируя игру. А смогут ли они что-то с этого дивиденды получить, какие-то воспользоваться, это уже другой вопрос. Потому что команда очень грамотно играет, перекрывает зоны. Ну... Выделите, может быть, кого-нибудь из команды «Респект» я скажу, что команда вся очень хорошая, организованная играет. Да, у них есть там ставка на нападающего, есть ставка на некоторых игроков, но команда сама по себе доставляет хорошее цельное впечатление. Вот. Единственное, знаете, я что скажу, меня сегодня первый раз, наверное, за долгое время меня удивил арбитраж. Очень было много спорных решений, неоднозначных. И как бы, ну, наверное, не с руки сетовать победившей команде на арбитраж, но было достаточно очень таких сомнительных решений и очевиднейших пенальти, когда там боковой в трех метрах видят, все слышат на стадионе, как по щитку ногой бьют и не поставить 11 метровый ну, очень странно. Очень странно, говорю, это такое, это самое решение, которое мне просто, ну, перед глазами стоит, а до этого хватало тоже каких-то моментов спорных. Ну, не знаю, может быть, арбитры устали. Это не первая игра была за сегодня. Говорю, раньше мне не приходилось даже в мыслях как-то сетовать на судейство. Надеемся, что это такой единичный случай. Спасибо вам за мнение. Желаем дальнейших побед и успехов. Спасибо большое. Спасибо вам.